Но сколько мне повторяли, ты посмотри на меня, ну. Хоп, хей, с вами снова Милка, и сегодня у меня есть 5 карточек. Раз, два, три, четыре, 5. Это от Саталидо, от Солнышка, от Эталона и от Евы. Это значит, что у нас на моем канале будет я вам буду показывать кошельки. Раз, два, три, четыре, 5. 5 кошельков. Вот таких маленьких и больших, вот таких. От вот таких до вот таких. Таких и тому подобное. Вы обязательно их посмотрите. Первым у нас будет вот такой вот кошелечек. Такой красивый маленький кошелечек. Скромненький, не правда ли? Но здесь есть сколько делений? Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. 7 делений. Да. Вот такой он в середине. Вот такой он сбоку. Видите, дырка. Я, когда его сейчас посмотрела и считала, сколько в нем отделений, я сразу видела эту дырку. Сразу. Сейчас я вам ее покажу. Камеру закрою. Я вас вижу через эту дырочку. Вот если надо. Вот такая дырочка, и это на 2 отделения. На раз, 2, а в третьем уже ее не должно быть, потому что вот эти два кармашка для купюр. А третья вот здесь вот тяжело открывается. А вот это для монет. И, кстати, еще там была вот такая вот штука. В ней лежит карточка от магазина и китайская монетка. Такая вот монетка. А у меня еще одна такая есть, так что у нас будет 2 таких монетки. И мы посмотрим, будет они падать или нет. Если будут, если мы положим их в большое отделение. Если мы положим их в маленькое отделение, то, конечно же, они не будут падать, потому что там нет дырочки. Переходим к следующему отделению. Закрываем 3-е отделение. Вот у нас для монеточек. Положили сюда монеточки и закрыли. Они нам будут еще нужны. Мы открываем, забираем, открываем. Закрываем отделение. Закрываем. Еще здесь есть 1, 2, 3, 4, 5 отделений для карточек. Мои карточки тут влезут. 1 отделение. 2 отделения. Я не туда всунула карточку. Я как всегда. Ладно, 1. 1 перекладываем. 2. Но это, кажется, не влазит. А нет, влазит. 3. 4-я карточка. Если судить
делать ее по карточкам, то я бы не стоила 4 карточки туда сувать. Там максимум 2 карточки влазит. Потому что, смотрите, еле-еле она еще и закрыла 3-ю карточку, что никак вот так нужно будет ее переламывать. Чем? Такого нам не надо. Забираем карточки. Раз. Два. Ну вот, второе и первое. С радостью. Так, если было 2, то они с радостью вылезут. Вот у нас еще есть для купюр. У меня есть тоже купюра. Вот такая купюра. Так что мы сейчас попробуем, влезет ли она туда или нет. 3 отделения для купюр, так что влезет по уши. Да, она сюда влазит, все хорошо. И вылазит тоже. Откладываем. Здесь тоже для фотографий, как и вот здесь фотография, наверное. Да. И, наверное, точно. Здесь у нас еще есть для карточек 2 отделения. Мы туда попробуем сунуть. Раз карточка и 2 карточка. Они туда легко запихиваются, так же я одно отделение по 2 карточки засуну. Даже можно по 3 карточки. Вот так у нас получилось. Сюда можно по 3 карточки сувать. Да. Я их и сунула. Они легко вытягиваются, легко затягиваются. Переходим к следующему кошельку. Такой у нас кошелек большой. Давайте маленький посмотрим. Давайте большой посмотрим. Такой в середине, это мой любимый кошелек. Мне он очень понравился. Не будем сюда впихивать. Я так понимаю, что она туда все влезет и вылезет очень хорошо. А мы здесь тоже открываем. Здесь еще отделение. Много-много-много-много, как у взрослых людей. Очень много карточек. Они будем вытягивать. У нас есть еще вот такая молния, в которой для копеечек. И вот такие кармашки для купюр. И закрываем. Смотрим, какое оно у нас снаружи. Все красивое. Я ему ставлю лайк. И вы тоже поставьте лайк. Переходим к третьему. Вот так он выглядит в середине. А вот так он выглядит снаружи. Тоже не так себе. Ничего так. Это наверное, для чего же он может быть? Это для монет. Вот это именно для монет. Это для купюр. Это кармашки для карточек. Это для фотографий. Это тоже для карточек. Это для монет. Я так думаю. Кто знает, для чего вот такие вот сумочки типа делаются, все напишите в комментариях мне, чтобы я знала. Закрываем, откладываем.
берем 4. Вот такой внутри, вот такой он снаружи. Он так закрывается и открывается. Сразу у нас падает в глаза вот такой опять же кармашек. Я так думаю, что это для монет. И выглядит он как для монет. Так что я буду считать, что это для монет. Еще у нас есть 2 кармашка для карточек. Еще у нас есть для купюр. Все, больше нету. Это 3. Следуем дальше. Стоп. Извините, это 4, а не 3. Я перепутала. И 5, последний 5. Мне этот тоже понравился. Посмотрите, какой он внутри. Вот такой вот красивый. Это для купюр. Монеты. Ну и купюры туда поместятся. Карточки. Фотография. Купюра. Если честно, то мне понравился 5, 4. Это же 4. Вот такой вот. 5, 4. 3. Вот 3 мне очень сильно понравился. И 1. Не знаю, почему я так решила, но мне он не так сильно нравится, потому что здесь дырка. Так что я ему ставлю так себе. Но он такой красивый, все в нем удобно будет. Но, конечно, я ставлю минус за вот эту дырку. Ложим их сюда. Итак, мы просмотрели уже 5. Кошельков. Как вам понравился, пишите в комментариях. Я вам сейчас продиктую, чтобы вы запомнили. Это 1, 2, 3, 4 и 5. Если тебе понравилось это видео, ставь лайк, подписывайся на канал, там внизу красная кнопочка. И всем